Как быстро вылечить кашель ребенка? Смотрите, я нашла вот такое прекрасное средство, EPAM 900 называется. Он полностью растительный, весь из травок состоит. 10 капель под язык, можно 2 раза в день, можно на ночь. И для большего эффекта можно растереть еще вот этим бальзамом корнем. Вот здесь в грудку растираете, под язык 10 капель, ребеночек утром просыпается, вообще нету ни следа ни от кашля, ни от чего. То есть это вообще прекрасная защита всей дыхательной системы, также он еще является противовирусным. Стоит он вообще копейки. Как приобрести, я оставлю ссылочку ниже.